Я не магия, я микроволновый расчет. Металлические вилки — это не шутка, а попкорн не вечен. Нажимай на нужные кнопки, иначе будут последствия. Я сказал 2 минуты! Не до полного сгорания! Слушай, хлопки, это мой таймер жизни! Я выдерживаю жар, но не беспорядок. Еда убегает. А виноватой делаюсь я. Я создан для равновесия, не для перекоса. Сместил тарелку. Получил сбой системы. Давай, положи меня внутрь. Физика ошибок не прощает. Искры будут красочными. Металл обнаружен. Система перегружена. Энергия выходит из-под контроля. Это конец.